Есть очень много нерешенных, неразрешенных вопросов. Например, я лично общался с предпринимателями Крыма, которые на сегодняшний день работают, ну, скажем так, на оккупированной территории. И у них есть одна из основных проблем – это переход. То есть их Россия заставляет получать российские паспорта, соответственно, переоформлять юридические лица. Вот, кроме всего этого, все, допустим, товарные остатки у людей, они находятся на территории юридически, они с материковой, то есть украинской части. Вот. И они сейчас попали в ту ситуацию, когда они не понимают, что им делать. Они не хотят принимать российское гражданство, они не хотят регистрировать юридические лица Российской Федерации в то же самое время, если они не смогут, значит они потеряют свой бизнес. Это лично мне озвучил один из руководителей крупной сети, вот часть магазинов, которые находятся на территории Крыма. Вот. И сегодня мы готовим такие поправки для того, чтобы ну, действительно решить эту проблему. Это очень актуальная проблема на сегодняшний день для крымчан.